Пан Ахмедов, доброго дня. Привет, Михаил, привет. С меня встречаешь? Так, так. Стоим Да, да. Сколько вы будете в Украине дни в знаю. Обязательно. Как-то влиять на это. Обязательно мне надо сказать, сколько я буду сколько я не буду. Ну, это сигнал для суспийства, если вы тут. Если по послушайте меня, я был здесь, буду здесь, мне кажется, главное то, что я делаю, сколько я нахожусь или не нахожусь. Я сюда. Чьи на разетесь? Я... План у вас для того, чтобы допомогти країні, вберегти країну Эти кроки. Украина в опасности, мы будем делать все для того, чтобы ее защитить. Защитить наш суверенитет, защитить нашу целостность, защитить нашу независимость. Самое главное людей защитить. Поэтому я инвести... не останавливаю инвестиции, а продолжаю инвестировать. И это миллиарды долларов. Украинскую экономику в новые рабочие места. И мне кажется, от этого выиграет Украина и каждый украинец и мы готовы помогать. Мы готовы помогать правительству. Мы готовы помогать городам, где расположен наш бизнес. Ну и самое главное, мы помогали, помогаем и будем помогать людям. Людей, беде мы не оставим. Вот я это понял? я могу сказать с уверенностью. Поэтому, Михаил, я хочу. И каждый должен заниматься своим делом. Я хочу, я очень глубоко вас уважаю. Я Ту работу, которую вы делаете, вы всегда ее делаете честно и очень ответственно. Ту работу, которую я буду делать. Она будет очень честная, она будет прозрачная для общества. Пожалуйста. И я очень благодарен вам, что вы всегда следите, всегда показываете. У меня нет никаких обид. Просто я не хотел бы об этом делиться. Если в Украине беда, я буду с Украиной и с украинцами. Я бы вам об этом говорил. Я еще раз хочу об этом сказать. Спасибо. Спасибо. Если есть какие-то вопросы, присылайте, я готов всегда ответить. Скажите, встреча с на... Да, будет сегодня встреча в 18.00 у президента. Скажите, пожалуйста, какой на разе есть вероятность втраты Мариуполя, то, еще Мариуполь захоплять. Это недопустимо. Я даже не хочу это обсуждать. Вы понимаете, мы, а я был 16 числа в Мариуполе, вы об этом писали, вы даже провожали мой самолет, И я вам я был там, и мне, потому что писали, что 15-16 будет вторжение, и я хотел в этот день быть в Мариуполе вместе с Мариупольцем. И вы слышали, что я инвестировал миллиард долларов, более того, это я приехал не со словами, что я инвестирую миллиард долларов. У нас подписаны договора. А это международные машиностроительные компании. Поэтому мы уже, я точно могу ошибиться, там 10-20 миллионов, больше-меньше. Но я думаю, миллионов 300 долларов мы уже проплатили. Мы не останавливаем инвестиции в Мариуполь, миллиард долларов в новое производство. И мне кажется, это самый главный сигнал для, для Мариуполя, для Украины. Дякую. Поэтому Украину мы любим, в Украину мы верим. И я убежден, что из этой ситуации и Украина, и украинцы выйдут сильнее. И вам спасибо за ваш труд, за ваш честный труд, за вашу честную работу. Дякую. Будьте любезны. Скажите, пожалуйста, Представники российской власти на вас как-то Нет, у меня, для не, того, чтобы меня Это вообще исключено даже. Дякую. Вам спасибо. Дякую.